Привет! Как мы обещали, что мы будем с этим спиннером ломать этот самолет. Ну вот и мы сделали. Это не А в самолет, следующем... какой-то пуколет. Я в курсе, что это пуколет или куколет. Короче, как мы обещали, мы сейчас будем ломать его. И в следующем видео я вам покажу, как это делается спиннер из бумаги. Ну, можно сказать, даже сюрикен из бумаги. Ну, короче, надо, трубочки там всякие. И трубочки. Там надо зубочистка, 2 цветных бумаги, но мы будем с белой делать. Да. Если не найдется цветная бумага. И еще нам нужна маленький ножницы такие тоненькие, маленькие. Нам нужны ножницы, нам нужна линейка и карандаш. И все. Ну, давайте приступим. Снимаешь, дебил? Я же вам говорил, что у него очень толстый слой. Как в том видео. Его еле поломать. Что так нечестно? Ты рукой помогаешь, что ты бьешь? Давай начнем с крыльев. О, крылья отвалились. Давай. О, смотри. Ясно. Все, теперь не помогай рукой. Я просто держу. А что ж такое с тобой будет, если не поломаешь? Если вы хотите... Можете стырить мою идею. Если вы хотите прийти к нам в гости, ну, это невозможно, короче. Я живу в Прогрессе, в Минеральных водах. Но если вы живете в Москве, в Питере, то это будет вообще пипец. Но если в Пятигорске, Сентуках, Железноводских, то это возможно. Мои дорогие зрители, я вас прошу, можно, когда набираете подписки, лайки там, вам за лайки сколько дают деньги? Это не важно из-за подписки. За это дают кнопки. Я знаю, но не только кнопки, даже дарят письма. Короче, где деньги можно брать? Можете мне подсказать? Если вообще это невозможно, пожалуйста, напишите в комментариях. Всем пока.